храпите по ночам, не даете покоя своим родным и сами уже устали, есть суперсредство, которое действительно поможет вам избавиться от храпа за одну ночь. Это я проверила на себе, я тоже храпела. А для этого берем тряпочку КВшную, складываем ее несколько слоев, примерно вот так, 4 слоя. И покупаем в аптеке настойка мяты перечной. Это стоит копейки, а результат на миллион. Берете эту тряпочку и туда 10 капель этой настойки мяты перечной. А потом берете, когда ложитесь спать, это делаете перед сном, положите вот эту салфеточку рядом с подушкой. Спать будете как младенец, о храпе просто забудете.